Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. С вами Радайкин Максим и мой сегодняшний собеседник Александр Фролов. Здравствуйте! Здравствуйте, здравствуйте. Энергетический террор в Европе. Рядом с газопроводом из Сербии в Венгрию обнаружили взрывчатку, заявил венгерский премьер Виктор Орбан. Президент Сербии Вуйчич пообещал безжалостно расправиться с теми, кто заложил взрывчатку под трубопровод с российским газом. Район оцеплен армией и полицией. Обнаружено несколько сумок и пакетов взрывчатки с взрывателями. Александр, насколько важен данный маршрут для стран Восточной Европы? Есть ли альтернативные маршруты поставки газа в регион? Почему все тревожные заявления идут от стран Восточной Европы? А что для руководителей ЕС терроризм на энергетических объектах стал нормой? Ну, в такое время живем. То есть, если вы съели и не подавились террористический акт, извини, YouTube, я произнесу этот термин, на северных потоках, то чего удивляться? Ну, то есть, вы не проявили ни должного рвения в поиске виноватых, вы не проявили должной меры осуждения, вы ничего не сделали. Вы восприняли, ну, что ж, и хорошо, и замечательно. Далее. Что мы наблюдаем сейчас? Мы наблюдаем атаки на инфраструктуру турецкого и голубого потоков. А это газопроводы, которые не только обеспечивают поставки в Турцию, ну то есть голубой поток только в Турцию практически, а турецкий поток это не только турецкое направление, несмотря на название, это еще и поставки на Балканы и в страны Центральной Европы. Притом далеко не все государства, которые получают газ через турецкий коридор поставок, напрямую покупают этот газ. Ну, например, у Словакии может какой-то избыток объема вдруг образоваться. Ну, совершенно случайно. И вот Словакия может его перепродать какой-нибудь Австрии. Ну и так далее. Мощность турецкого потока 31,5 миллиард кубических метров. Мощность голубого потока 16 миллиардов кубических метров. Голубой поток обеспечивает не просто поставки газа в Турцию. Он, по сути, иногда компенсирует выпадающие с иранского направления объемы. Иран является довольно значимым поставщиком газа на турецком направлении, и продает он туда до 10 миллиардов кубических метров газа в год. Иногда меньше, иногда вот 6 миллиардов кубов, иногда там 8, ну вот до 10 миллиардов. Иногда поставки прерываются. По разным причинам, но, как правило, причина следующая. Кто-то поломал на турецкой территории трубу. А газ нужен. И кто может вам обеспечить поставки этого газа? Кто может оперативно увеличить поставки газа, компенсировав выпадающие объемы? Только Россия. Это не потому, что мы вот в России сидим и отсюда про это все говорим. Нет. Это потому, что чисто физически больше этот газ неоткуда получить. Азербайджан, да, ну, заметный поставщик, но Азербайджан не обладает достаточными ресурсами, достаточными мощностями для того, чтобы компенсировать Турции, если вдруг что, выпадающие из иранского направления объема. Далее, СПГ. Ну так извините, СПГ какое-то время будет морем к вам плыть, прежде чем вы сможете его получить и сможете его регасифицировать и направить своим потребителям. А газ нужен сейчас. По сути, только Россия обладает необходимыми мощностями, которые можно оперативно использовать для того, чтобы компенсировать эти выпадающие объемы. Далее турецкий поток. Не совсем справедливо говорить, что там он состоит из двух ниток, и вот одна нитка предназначается исключительно для рынка Европейского Союза. Нет, это не совсем так. По большому счету этими мощностями можно маневрировать в относительно широком диапазоне. Но да, мощность турецкого потока 31,5 миллиарда кубов. Это значит, что через него, по идее, если вдруг надо, можно пропускать, ну, 32. А если очень сильно напрячься, ну, наверное, 32,5, а может быть и 33 миллиарда кубов. Я, конечно, несколько, возможно, завышаю оценки, но нечто подобное будет вполне справедливым отметить. Так вот, дорогие друзья, Сербия на пути находится движение газа от турецкого потока, ну, к другим потребителям. Собственно, как газ идет? Он заходит, голубой поток приходит на восточную, северо-восточную часть Турции, турецкий поток приходит на северо-западную часть Турции. Дальше идет продолжение, так называемый, он так не называется, но его так называют для простоты, Балканский поток, это продолжение турецкого потока, то есть система магистральных газопроводов, которая была построена через Болгарию, Сербию, ну, дальше вот Венгрия и прочие заинтересованные страны.
Даже можно поставлять, также можно поставлять газ, который идет по турецкому коридору через трансбалканский газопровод, например, в Румынию. Но это просто дополняет эту картину, радикально ее не изменяя. Сама по себе Сербия потребляет где-то 3-3,5 миллиарда кубических метров газа в год. Весь этот газ, как правило, поступает из России. Там Сербия пытается сейчас маневрировать за счет других поставщиков. Но, опять же, Россия доминирующий поставщик в Сербию. И вопрос здесь не столько о поставках в Сербию, сколько о поставках дальше, в Венгрию. То есть ли какие-то обременения, связанные с Венгрией, в информационном плане, точнее, есть ли какие-то проблемы, связанные с энергопоставками в Венгрию, которые мы знаем, на протяжении последних пары месяцев? Да, есть. Украина прекратила поставки транзит российского газа в Венгрию через свою территорию. Украина сделала это 27 января, и до сих пор поставки не восстановились. И эти поставки, что самое интересное, были прерваны, потому что, как утверждала украинская сторона, Россия, по своей доброй традиции, уничтожила часть инфраструктуры, нефтепровода «Дружба». Вот, понимаете, Запорожская атомная электростанция, нефтепровод «Дружба», Россия так и делает. Как правило, понимать надо. Но попытки венгерской стороны направить комиссию, которые бы показали, где повреждения, какого рода повреждения, может, мы помочь чем-то можем денежку дать, специалистов дать, материально-техническими ресурсами поделиться, чтобы быстрее все починить и восстановить поставки. Нет, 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 сказала Украина. Кто вы такие? Я вас не звал. Идите обратно в Венгрию. Примерно так же. Собственно говоря, тут на первом же этапе возникли вопросы, потому что, такого рода события надо же осветить со всех сторон, привести западных журналистов, снять, сфоткать, снять на видео, сфоткать, всем показать, рассказать, смотрите, что творят. Тишина! Да как так-то? Что случилось? Почему вы не пользуетесь таким удивительно удобным информационным поводом для того, чтобы пнуть Россию? Вы же обычно так делаете. А что случилось? Может, нет никакого повреждения? Или если повреждение есть, то кто его нанес? Кто повредил? А как быстро его можно устранить? Может быть, там, не знаю, секцию трубы поменять и все. Буквально день работы, 2 дня работы, и можно поставлять нефть дальше. Может быть, такого рода там повреждения. Нет? Вы не хотите об этом рассказать подробнее? Показать европейским партнерам, венграм показать, сказать, вот видите, вот вы с Россией, Вась-Вася, а она посмотрите, что делает. Это не мы виноваты, это Россия виновата. Почему вы это не делаете? Если Россия повредила, как вы говорите, и вы не по своей злой воле не поставляете нефть, а потому что инфраструктура повреждена. А? М? Загадка. Согласитесь, удивительное какое-то событие. Как правило, Брюссель закрывает на эти безобразия глаза. А тут, понимаете, не вовремя все случилось. Конфликт на Ближнем Востоке, дефицит нефти образуется, дефицит газа образуется. И нельзя Брюсселю на полном серьезе сказать Будапешту, мол, да что ж вы переживаете по поводу этой нефти? Не переживайте. Вот смотрите, вы просто нас не слушались, а надо было слушаться. Надо было расширять нефтепроводы, идущие из других, так сказать, с других направлений, и закупать нефть из других источников. Вот только и всего. Понимаете, вот это вы сами виноваты. Потому что сейчас, так сказать, нельзя из-за банальной вещи. Нефти не хватает. Из каких других источников? А тут газ. А через неделю выборы в Венгрии. Как интересно. То есть мы можем предположить, что кто-то, кто пытался нанести удары по турецкому потоку, по голубому потоку, сейчас пытается обратить на себя внимание и воздействовать на ту же самую Венгрию через газовые поставки. Притом, понятное дело, что сама по себе эта новость, которая прозвучала как со стороны Сербии, так и со стороны Венгрии, потому что там Орбан собирает сейчас некое чрезвычайное совещание по этому поводу, из новости неясно, какого рода потенциальное повреждение там могло произойти, если бы все было реализовано так, как задумали те, кто эту взрывчатку там оставлял. Но то, что на какое-то время поставки были бы прерваны, такое тревожащее воздействие в адрес Венгрии было бы организовано. Да и Сербия немножечко бы, знаете, напряглась. Но это вполне очевидно.
Я как бы не утверждаю, кто конкретно мог это сделать, в чьих это конкретно интересах, но я замечу вот какую штуку. А, Возможно, вы слышали, что интересы государства и интересы людей, управляющих этим государством, могут сильно отличаться. Более того, могут сильно отличаться интересы страны и государства. Такой вот парадокс. И вот если взять подконтрольную Киеву территорию, то в интересах этой подконтрольной территории получать газ из Европы, получать нефтепродукты из Европы. Но в интересах государственной структуры, которая выстроена на этой территории, сделать так, чтобы выделили десятки миллиардов евро кредитов, в которые можно было бы самим ручки запустить, позволить партнерам из Европы запустить туда ручки, потом ручки бы вытащили, а к ним что-то прилипло. Удивительно, знаете, электростатика вот какая-то такая работает в таких ситуациях. Вот, если достаточно хорошо потереть о штанишки ручки, а потом запустить, можно, вот, знаете, чтобы больше к этим ручкам прилипло. А тут, понимаете, блокируют эти суммы. И с точки зрения государства, ну, страны точнее, нужно, чтобы цены на газ были умеренными, чтобы нефть и нефтепродукты шли. Ну, чтобы вообще в целом ситуация нормализовалась. Но это, знаете, это уж, видимо, сильно много. Это уж какие-то ах, мечты, чтобы нормализовалась ситуация. Так вот, а что произойдет, если в текущих условиях не разрешить поставлять нефть и спровоцировать временное, но все-таки прекращение поставок газа, ну, в ту же самую Венгрию? Произойдет, ну, во-первых, уже происходит дополнительное давление на цены нефтяные, а значит, в целом нефть дорожает, а с ней дорожают нефтепродукты. А если прервать поставки газа, то значит могут подскочить котировки газовые в Европейском Союзе. Ну, знаете, люди испугаются, что ой, какое безобразие творится. И прекратятся, что прекратились поставки, а вдруг это надолго, вдруг это навсегда, ай-яй-яй. И котировки поднимутся. А цены на Украине зависят. Ну, пусть не столь напрямую, как это подразумевается документами в рамках Евроассоциации подписанными, но тем не менее они зависят от котировок в Европе. И значительная часть газа, которая сейчас идет на Украину, порядка четверти, а иногда и больше, это газ, точнее, потребляемый на Украине. Порядка четверти этого газа – это импортный газ из Евросоюза. То есть даже если бы у вас напрямую эти цены не выросли бы, хотя ну, они обязаны вырасти, но цена закупки увеличивалась бы. Кому это надо? Для чего это? Ну, с точки зрения вот всех потребителей, с точки зрения как бы вот экономики, ну, это бред какой-то, ни в коем случае нельзя так делать. А вот с точки зрения отдельных людей, которые, ну, так называемых, которые там рулят процессами, это очень даже выгодно, потому что, ну, ручки надо засунуть, а вам не дают корыца, в которое надо ручки засунуть. Ну и последнее. Через турецкий поток в первом квартале 2026 года в страны Европейского Союза было поставлено почти 5 миллиардов кубических метров газа. Это второй по величине объем, поставленный за квартал вообще за всю историю поставок, то есть с января 2020 года. Для понимания масштабов. Это может быть не очень много, но через турецкий поток идут объемы сопоставимые с теми объемами, которые в Европу шли из Катара. Ну вот так. На сегодня, дорогие друзья, все. Всего хорошего. Александр, большое спасибо за комментарий. Друзья, подписывайтесь на Геоэнергетика Инфо, подписывайтесь на Александра Фролова, ссылки будут в описании и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект, чтобы мы и дальше также бодро вещали на всех площадках без монетизации, исключительно благодаря вашей финансовой поддержке на спонсор.ру. Спасибо, до новых встреч. Всего хорошего.